А -а -а, иди твою мать, профессор! А, -а, а, иди твою мать, профессор! Кто я? Иди сюда, выпей с нами! Иди сюда, выпей с нами! А я пью! А давай, давай, Подавайте. давай, а давай! Наливай, а то ну, Пропущу пока что! В смысле? Это я один пить буду! Ну, вы же со мной в присутствии меня, значит, не один. Да нет, ну это да один, ну как же ж. Я сколько годков-то? 19. 19. Вот видишь, взрослый мужчина, половозрелый, я бы сказал, особь половозрелый. Да. Чем занимаешься? Работаю, к сожалению. И выпить не с кем. Все работают, работают. Служить надо. Не работать, а служить. Работа без денег – это рабство. Работаю и деньги получаю. А, значит, трудишься. Ну, получается, это называется иногда. тружусь. Работаешь, тружусь, да, иногда называется так. Да. Вот. И когда работаешь, это без денег, это рабство. Вот. Слово да. рабство от слова работа. А, да, работа от слова раб, так евреи говорят. Конечно, я не знаю, как говорят евреи. Вам виднее, я не разбираюсь в этом, честно скажу. Но главное, это в труд, понимаешь, на пользу отечества он облагораживает, называется службой. Агитирую, агитирую, так сказать. Хоть и пьяники, а... хоть и не пьяники, но, так сказать, свою работу знают. Ну, везде свою Родину нужно поддерживать. Поддерживать, защищать. Как, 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 сказал, как сказал Бодров, неважно, если страна ведет войну с кем, тоже то все равно ее поддерживают. Конечно, вот я тебе и. Неважно, кто прав, кто не прав, ты должен поддерживать свою струнку. Я хорошо слышу. Я понимаю, что я выгляжу стареньким, но слышу, я хорошо. Не, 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 я, но, я, у меня не просто микрофон немного настроен. Так... Нет, я все прекрасно слышу. Я понимаю, что, может быть, я создаю впечатление старенького, но я уже вот четвертый год воюю, в отличие от тебя молодого. А война дело молодых, понимаешь? Ну, к сожалению, я что, тоже ногу оторвала? Нет. А что ж тебя останавливает? А ходить же ты можешь. Не хочу я воевать. Сказал только, что что Бодров, значит надо поддерживать. Нет, я говорю, я именно про поддержку. А разве поддержка. это не поддержка? Это может, быть, это может быть словесно, а -а -а. это может быть денежно. Я плачу налоги, из-за этого я поддерживаю словом, свою значит, страну. Словом, значит поддерживаешь. Словом. Ну и деньгами. Деньгами. Деньгами тебя никто не спрашивает, ты просто платишь налоги. Ну да. А где же твоя инициатива, так сказать, на местах? Не у всех инициатива есть. Ты без инициативный блогер. Да, я такой. Ленивая жопа я, короче. Ге из Европы. Ну, из Европы, да. Из какой части Европы? Германия. Я не знаю, как сказать, Геймания. Да ладно, ты же из Нижнего Новгорода. Нет. Когда нет, когда да. Я родился в Германии. Как же тебя? У меня есть испал... паспорт, что я гражданин Германии. Так ты не ту родину значит поддерживаешь, не Россиюшку, матушки. <соц> да, я поддерживаю Германию. Германию поддерживаю. Фашистующих фашистов понимаешь, фашистов. Фашист. на а фашистских фашищинах. Так, так я, такого нельзя говорить. Иначе вы... говорить? Слово-то фашизм не запрещено, э, запрещено <соц> явление, а слово-то <соц> нет. Э, лучше вообще не высказываться в Германии об этом. Че, расстреляют? Ну, не не расстреляют, но могут нормально так шрафов впаять. Вроде бы я как помню две пятьсот евро. Так это за защиту фашизма, за пропаганду фашизма. И даже что ты просто об этом расскажешь. Потому что ты фашист, Алло, если ты расскажешь, так. конечно. Нет, нет, нет. Анатолий Кажан. Сто гривень, друже, як і завжди трохи, але від щирого серця, на жаль, не маю часу, щоб поспілкуватися з вами, друзі, але руку на пульсі тримаю. Слава Україні, слава Зсу, слава 73 мецпо. Може бути, що він не фашист, він обідається і в суд на тебе Ну от може бути так і да і теж штраф А сказати на фашиста фашист по моєму саме. Наприклад, в Германії на Гітлера можна сказати, що націонал соціаліст. Ох, про Гитлера тут не говорят. Ну, был же такой персонаж в истории Германии. Персонаж был, но а, на улицах не говорят о нем. Ну, глупо же говорить на улицах о а персонаже, который столько... Да, персонажи не Горе Горе, в, в стране принес. А что же он положительно принес? В стране? Я говорю, не положительный персонаж. Абсолютно не положительный. Абсолютно положительный не надо. Но знать надо, чтобы не повторить этих ошибок. Да, правильно, да. Вот что вы знаете ну, о Адольфе Алазиче Шекельгрубере? Что он художник хороший. Если бы был хороший, поступил бы в академию, и не было бы никакой Второй мировой войны. Как называется, не был, да, оценен. Но он бы даже в академию не поступил. Где же он хороший-то? Ну да. Нет, я именно говорю, что это как сарказм звучит. Хороший художник. На самом деле из этого вся проблема и вышла. Ну, не только из этого. Был еще один хороший семинарист, духовник Иосиф Виссарионович Вот они на пару Тайсей mm -hmm. орудили. проблему Ну да. Так ну, что... у нас можно про Иосифа Виссарионовича рассказывать. Да? У нас, да, у нас даже бюсты ему ставят. То у вас недоработочка в Германии. Мне кто-то рассказывал с Украины, короче, что э, вещи Гитлера лежат в храме каком-то. Это правда? В Украине. Если нет, где, в, если в, где-то и лежат... Типа, то... в Москве его вещи типа... Ну, фуражка назад. знаю, да. Про вещи не в храме? знаю. Есть у нас под Москвой храм вооруженных сил, главный храм а, во... да, да, да. вооруженных сил Российской Федерации. Вот там хранится его фуражка. И он сказал, что Россия чтит Гитлера Кто? за этого. То, что они хранят его фуражку. Ну, Германия же не хранит его в фуражку, Нет. А ну что, что, конечно же, конечно, нет. Ну, кто же, кто же чтит Гитлера? Ну, это же глупо. Может, <къем> какие-то какие персонажи в России чтят Гитлера? Некоторых, я даже знаю, есть такие у нас. Вот Рогозин, например, есть такой персонаж у нас. Рогозин, <къем> он, он, да, он чтит. Да, это жестко. Ну, что же делаешь, это Россия тут, так сказать, свобода нравов. Мы до сих пор Сталина не осудили, что там про Гитлера. А Сталин был хорошим или плохим? Вот по вашему мнению. Ну, так нельзя рассуждать в отношении Сталина. Потому что, потому что Сталин все-таки был среди победителей в этой войне. Вот если бы он проиграл, его бы тоже уже забыли, как Гитлера. Но он-то был среди победителей. Угу. А зла он сделал никак не меньше для своего же народа, чем Гитлер для всех остальных. Угу. Ну да. Понятно. Поэтому бюсто. У нас, у нас не осудили коммунизм. Если в Германии у вас национал-социализм осудили, то мало чем отличающийся от него э, интернационал-социализм, не осудили у нас. В угу. почете. По, по ну да, да. Ну Ленин же до сих пор лежит в мавзолее. А Россия это республика. Ну конечно. Мне просто задавали вопрос зачем-то, я даже не, не представлял. Я знаю, что Германия это республика. То есть. Мне зачем-то задали вопрос про Россию. Россия республика. Ну, республиканская форма управления в России. Я говорю, да, Россия республиканская. Какие-то страны здесь люди взяты, не понимаю, почему они такие вопросы задают. Не, ну просто есть монархические государства. Ну, чтобы, что тут. Ну, То да есть, есть они хотели... Этот человек хотел выяснить, знаю я это или нет, чтобы меня до меня как-то доебаться. Ну, может быть, этот человек имел в виду, что Россия... Он же из Украины. Он, возможно, имел в да, виду, да, что да. Россия только по форме республика и хотел сказать, наверное, что Россия монархия по своей сути. Угу. Ну, или какое-нибудь авторитарное или тоталитарное государство. Угу. Ну, не я... знаю, может, он так хотел сказать, но... Очевидно, очевидно. Какие-то очень все злые, я не знаю. Я захожу просто пообщаться, тут очень злые люди какие-то сидят какие-то mm. факты кидают, я не знаю, для чего даже. Да, вот. Ну, для потому чего? что мы воюем вот уже четвертый год, это как минимум с ними. То есть это, грубо говоря, э -э меряется эгом? Нет, это, был, это, это, я думаю, болью. более меряется. А, более? Думаю, да. Ну, вот я в Белгороде, от меня до Харькова 40 километров, ну, до границы с Харьковом, до Харькова mm -hmm. километров 70. Раньше я туда ездил свободно, рынок у них там большой был. Да, продукты у них были подешевле, да и mm -hmm. покачественнее, скажем прямо. А, а сейчас не могу, потому что они нас обстреливают, мы их обстреливаем. Естественно, как бы любви это не добавляет. Mm -hmm. Как вы понимаете, люди гибнут. Mm -hmm. какая ну да. Что mm -hmm. Какая уж тут любовь, откуда б ей взяться. Поэтому mm -hmm. здесь, здесь про эхо вряд ли можно говорить. Здесь, наверное, стоит говорить. О взаимном невосприятии. Угу. Я бы даже сказал, возможно, как это не прискорбно ненависти. Ну, неприязнь, короче. Да. Ну, она вполне и... объяснима. И наоборот. И наоборот. Ну, ну объяснима это, ну да, наверное. Ну, вы же говорите с ними на нашем языке, поэтому они да, вас... я, говорю, я говорю, они вас рус... воспринимают как россияне. Да, они меня воспринимают как россияне. Я показываю им паспорт, они начинают, начинают меня спрашивать все про Германию, каждую мелочь, которую я просто мог когда-то забыть и все. Они вот так поймали меня один раз, все. Значит, я не живу в Германии. Но это очень как-то странно говорить. Вот вы знаете, какая станция метро ведет в Санкт-Петербурге до этого, до аэропорта? Я в Белгороде живу, у нас нет метро. Нет, а вы знаете? Вот вы знаете? Нет. А Они вот, у меня спрашивают. А вы знаете? <свят> нет. Я думаю, вы мне подскажете. <свят> а какая, какая? Они меня спрашивают, какая станция метро во Франкфурте к аэропорту? А вы <свят> во Франкфурте живете? Нет, я в Берлине живу. М -м, так мы скоро придем, ждете нас? С простертыми объятиями. Ну как же? Мы же уже были. А что смешного? Мне кажется, это было бы хорошо объединиться. Не, на самом деле как будто... Да. Ну, чё же нет, нет, я, я просто я живу в Германии уже почти вот... Ну, я вот 19 лет живу в Германии. И, и русские извините, танки в меня, Берлине надо ну, русский, русский менталитет мне больше подходит, чем украинский. Украинский. Беженка в Украине меня называла иммигрантом, потому что я разговаривал на русском языке. Ну, я не могу это прокомментировать. Это, это, извините меня, какой-то уже. Почему вот это мучаете себя? Почему бы не вернуться к нам на родину? Или сделать что-нибудь, или сделать что-нибудь полезное для родины там в Берлине? Вот как помните был, вы наверное не видели, но был такой советский фильм, любимый фильм Владимира Владимировича, "17 мая не весны". Там был такой персонаж. Не видел. был такой персонаж, разведчик, разведчик. Вот. И вы бы на нас поработали, так сказать, в Берлине, прямо в логове зверя. В логове зверя? То есть я должен а, сидеть как Штирлиц в Германии и... И помогать а России, любим нашей стране, родине. Исторически. Не, я не хочу быть Штирлицем. Я не агент КГБ, нелегальный. КГБ причем. уже нет, как я. Нет, я я именно нет, я именно говорю вот именно со Штирлица. времен со я... А тогда еще не было КГБ, тогда была НКВД. А, ну вот НКВД. Mm -hmm. Я и, и легальным, и нелегальным не хочу быть разведчиком. Ну а как же вы будете помогать э, исторической родине? Я не помогаю. я покупаю продукты. Я помогаю России? Не знаю, не знаю. Вы платите налоги в Германии, вы помогаете я Украине. Налоги в Германии. Вы Нет, помогаете я, я Украине, вот которую не любите. К сожалению. Ну вот. Так я говорю, возвращайтесь. Я подумал над вашим предложением. Но пока меня Германия устраивает. Пока что. Ну вы же меня... в начале нашего разговора говорили, что вы помогаете родине. Россия вам ближе. А получается, да, вы помогаете ну, вражескому это не значит, государству? Что я прямо сейчас возьму и, и перееду куда-то. Но вы же не родине, получается, помогаете. Не исторической родине, а ну, вражескому значит. государству. Ну, клеветайте меня, как хотите. Я... Нет, про просто факты. Я, я плачу налоги, как ну, за, вот. законопослушный человек. Германии. Да, в любом А Германия случае, выделяет я... их на войну ну, с нами. Пусть выделяет, вот пусть выделяет. Вы не против, Луки. да? Вы не против, и мне это все равно, я же в этой, в этой войне не участвую. Ну хорошо. А когда мы придем, вы будете нас встречать, как подобает русскому человеку? А зачем вам приходить к нам? Ну, мы уже приходили в 45-м, еще раз придем. Зачем вы помогаете Украине? Чтобы вы не помогали Украине, мы, как так сказать, разделаемся с Украиной и придем. То есть к нам. вы хотите с нами дружить? Только внутри зайти в вас и дружить, знаете, вот как мальчик с девочкой. Не, не, не такого не надо. Как мальчик внутри с девочкой не дружит, когда мальчик в нее заходит не, такое и дружит. Не надо, не, не, такое не поддерживаю немного. Это... Ага. Не можешь любить, сиди и дружить, да? Да, лучше дружить. Mm -hmm. Но ну, так я и говорю. А что же не дружить, когда вот обратите внимание, до 1989 года в Берлине стояла ГСВГ группа советских войск в Германии, mm -hmm. и дружба была просто великолепная. Почему бы не вернуться к этому этапу дружбы? Вы считаете, вот разделение это было нормальная тема? Нет, нет, конечно. Зачем разделение чего? России или Германии? Нет, Германия. Нормальная. Россия то не есть... нормальная. А Россия, Германия нормальная. Ну я просто не застал этих времен. Вы то застали. Я. Ну я... вы еще застанете. У вас все впереди. Главное, чтобы вы нас поддерживали, когда мы придем. А мы ведь придем. Придем. Мы не простим вам помощи э -э бандеровцам. Хорошо, приходите. Приходите. Хорошо. Я рад, что вы вполне согласны с этим. Главное, чтобы хлеб... главное, чтобы ваша встреча была искренней, не надуманной, не натянутой. А вот действительно. Отдышать. Ну, хлебом угощу и маслом Пиво, намажу. Пивом. Пивом. да, шпатаном, вот настоящим немецким, вот. Договорились. Все, тогда договорились, договорились. Вот так и нужно, вот нужно дружить. Так я дружу. Мне нужно драться. Надо любить. А не можешь любить? Сиди и дружи. Да. А вы считаете Трамп друг Путина? Путина может быть и друга, России нет. Угу. Германии нет. В Германии ну, один да. друг. Россия. Как все просто. На всем европейском континенте. Разве французы вам, друзья? Нет. Разве британцы? Нет. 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 Разве Нет. украинцы, которые э, запрещают вам в Германии разговаривать на русском языке? Ну, это же, Не -не -не, это это а же этот, издевательство какое-то. Это, это, да. это сверхнаглость уже. Да. Это сверхнаглость. Приехать в Германию и запрещать немцу разговаривать на русском языке. Ну, это же просто. Да уму, на любом языке, уму. которым я хочу разговаривать, это уже это варварство. Да я тоже так считаю. А сколько тоже украинцам украинцам сколько? запрещали разговаривать на русском языке. Да не из большинство, большая часть украинцев разговаривали на русском. И сейчас они решили перейти на украинский язык. Ну я тоже за то, чтобы не только украинцы перешли на русский язык, назад вернулись, так сказать, к истокам Но почти вся Восточная Европа. Желательно вся Европа включая. Лиссабон как говорил да, пусть все русские Владимир, знают. Владимир Владимирович. Я тоже считаю, все должны Владимир знать. Владимирович и немецкий знает, и русский знает. И английский. И английский знает. Поэтому, исходя из этой логики, я считаю, что как минимум Восточная Европа, а в идеале весь мир, должен говорить только на русском языке. Я тоже так считаю. Зачем нам заморачиваться? А чтобы мне, чтобы мне было легче. Языки какие-то я... учить. Ну, согласен. Да. Чтобы я мог разговаривать на русском. Совершенно с тобой. что согласен. я знаю русский, и я буду разговаривать на да. А, немецкий, они, не а если учить. они не знают немца русский, пускай учат. Ну, согласен. Угу. Зачем это? Все очень просто и кардинально. Ну, просто. совершенно верно. Не зря же он Что? говорил о Европе от Лиссабона до Владивостока, о едином государстве. не зря уже. же. Границы России нигде не заканчиваются, нигде. Нигде. Я абсолютно согласен. Путин, Путин говорит про вещи. Там, но... где русский язык, там мы Россия. Вот да? В Берлине уже часть России, я считаю, есть. Есть. Это У нас прекрасно. районы есть русские, Какие? это нормально. Ну, кстати, я в русском районе живу. Я не очень знаю Берлин. А, не, ну там просто а, именно тут в русском районе нашем тут очень мало немцев. Тут практически все на русском. Ну, посылали. это нормально, русские пришли. Русские пришли, США. какие там немцы? Ну согласен. Да. да, да, как как это как в Бруклине русская община вот это ну вся и украинская и русская ну вот короче такая же тема. А не как надо, там? не надо спутывать. Украинская... Не надо. Ну, я их не понимаю языка. Они... Не понимаю я их. Ну да, вот это хэндэхоу, Хаус Вайс, согласен. Нет, именно украинского. А. Да я его вообще нет. Нет, ну я немножко знаю. Я не понимаю, что они говорят. Я не немножко понимаю. знаю все-таки. Я все-таки немножко знаю. Я ж тут прожил на границе всю жизнь. У -у -у. А теперь еще война. Меня э, командир заставляет изучать украинский язык. Не понимаю нафига. Э, ну, наверное, надо. Раз командир говорит, значит, надо учить. Я... Но... Ну, все равно у меня плохо получается язык очень сильно от нашего отличается очень сильно, казалось бы звучит похоже, но нифига не понятно ну это как польский, короче, как польский да даже хуже даже хуже, да, даже наверное, у них там хоть понимает, язык такая. у поляков, а у этих какая-то мова, ну это ужас какой-то я Люди... говорю, а можете со мной говорить на русском, я не знаю украинского, он говорит я, я не, ну она на своем говорит, ну я примерно понимаю, я не буду говорить на языке оккупантов а что она делает в Германии беженка Беженка. А зачем же вы ее пустили? Ну, это же не я пускаю. А как то? А ты разве в своей это, это наш мерц, друг мой. Это наш мерц, который... А разве не вы его выбрали? Я никого не выбирал. У тебя же 19 лет. Ты же... Я, это... я не хожу никогда, я не выбрал, не хожу... Зачем ну Вот это? поэтому и выбирают таких, которые пускают украинцев. Не, это мерц, а это, наших Это А ты вообще в Германии? Вот сколько сколько же вы им леопардов дали? Ты представляешь, сколько русских людей эти леопарды убили но благодаря я, тебе? Я ничего, я не... Я вообще... вот что ты? ты? Ты тоже виноват, ты тоже виноват. Я, я виноват во всех грехах жизни, да. Ну не во всех, но в этом точно виноват. На выборы не ходишь. Нет бы прийти на выборы и проголосовать за Владимира Владимировича в Германии. что ж ты? Там отдельная строка должна быть. такая. Но у тебя же родители имеют российское гражданство. Мама имеет российское гражданство. Он два гражданства имеет. Ну вот, видишь не боже, тоже не ходят на выборы, да? Нет. За кого голосовали родители? За... Не за кого, я говорю. Вообще не ходили, бы. да? Ну, вообще не ходили? Нет. Какие вы, честно говоря, инфантильные. Знаешь, это называется... Пофиг. Инфантилизм. Да. Вот, честно, живешь, живешь, вот другого не касается. Вон что живешь. Знаю. А Берлинская овощи база, я бы сказал, да? Чем того короче. Ну что ты сделаешь? Овощи тоже нужны. В конце концов, за Берлином будут и другие города. Кому-то надо будет и туда идти. Я думаю. А ты как раз потрастешь mm -hmm. к тому времени, окрепнешь. Mm -hmm. Будем тебя ждать в рядах. Непобедимый О, и легендарный, так сказать, в боях познавшая радость и меня, побед. Тебе, любимая родная армия, шлет наша родина. Привет. Да, песню имениет, нет. Да. Хорошо. Ну, давай, Хорошо. до встречи. До встречи. Это просто трэш.